Ты чула эту песенку? Из-под каменя, из-под белого яйца реченька, речка быстрая. А у той раке дева мылася, девка мылася и вымывалася. Молодой казак вел коня поить, а ревнивый муж вел жену топить. Ай, наплакала и просилась, не топи меня рано с вечера, не топи меня рано с вечера, а топи меня поздной ноченькой, а топи меня поздной ноченькой. Детки будут спать и не будут знать,